Научиться прощать – это значит забыть про обиду. Это значит забыть про непрошенный в горле комок. Улыбаться тебе и совсем не показывать виду, что не мед пригубила, а горечи полный глоток. Научиться прощать – это значит оставить гордыню. Все свои «я хочу», «я страдаю» и прочие «я». Это значит понять и увидеть глазами другими то, что душу пронзило и хлещет наотмашь меня. Научиться прощать — это значит не рвать свое сердце, стать мудрее, терпимее и встретить достойный удар. У чужого огня, как ни в чем не бывало, согреться, а в себе погасить полыхающей болью.